Всем привет! Добро пожаловать в новый влог. Мотивация. У нас погода шепчет, солнце. Вы сейчас все сами увидите. Но знаете, что интересно? Я так поняла, самое нелогичное – это я. Я же это, маникюр сделала, понимаете как? Что я сейчас сделаю? Конечно. Ну, хотя бы, да? Чтобы не так обидно было. Вот во всем я такая логичная. Солнце, товарищи, у нас весна. Весна у нас. Не знаю, как у вас. А у нас так это, зима даже мимо не пробегала. Не, может, пробегала, но с такой скоростью, что никто не успели заметить. Может, какой-нибудь ночью, не знаю. Ладно, поехали. Ну вот, зеленушка тронулась у нас. Сейчас я, походу, ее тоже пособираю. Зелень эта прорастает она у меня. Вовремя надо, наверное, это все сделать, чтобы потом не тяжело было.
У меня так ирисы зашевелились. Посмотрите, уже прям так они пучкуются. Их рассаживать, наверное, надо. Надо будет рассадить. Обязательно найти время. Но лилии у меня всю зиму пытались подняться. Вот здесь тоже. Слушайте, я вам что сейчас покажу. Новая жизнь. Это еще не все. Посмотрите сюда. Вот так вот. Черная смородина. Черная смородина открывает дыхание. А еще у меня тронулась яблоня. Смотрите. Я не знаю, это хорошо или это плохо. И чем все закончится. В общем, я закончила уборку. У меня все чисто и аккуратно. Все аккуратненько везде. Так, это сейчас мы занесем домой. Все, я довольна. Я довольна, мой кухонный уголок. Кстати, спасибо вам большое за добрые слова в адрес моей верандочки. Она мне тоже очень нравится. Я тоже здесь очень люблю сидеть, завтракать, обедать, ужинать, распивать кофе с вами, болтать. Обожаю это занятие. Ну, сейчас уже все больше и больше будет тепла. Так что у нас с вами будут частые встречи на балконе. Я надеюсь, дай Бог. Кстати, у меня спрашивали, что я делаю с обмылками. Во-первых, я их клею на новый кусок мыла. Я не выбрасываю никогда обмылки. Во-вторых, я показывала, что я обмылки вкладываю в губки, а в губках сначала надрезаю кармашек. Вкладываю в губки, в старые банные губки, которые я уже не использую, и потом протираю раковину, протираю поддон в душевой кабине. Вот, я вот так вот использую обмылки. Но чаще всего именно клею на новый кусок. Потом использую. А зачем выбрасывать? А зачем? Мылится же еще, все нормально. У меня кофе-тайм. Ну, такую серьезную работу большую я закончила. Я буду сейчас пить свой любимый напиток. И отвечу на один вопрос, к которому я на самом деле сегодня подготовилась. Я выходила сегодня из дома по делам. А на обратном пути зашла в пекарню и купила наши восточные сладости. Почему? Потому что я обещала Светлане Лавской ответить на ее вопрос. Она спрашивала. Точнее так, она сказала, что когда она была в Баку, ела сладости наши, восточные. Шакер-бура ей очень понравилось. И спрашивала, пеку ли я их. Ну, вот я хочу показать сладости, которые принято у нас печь на Новруз-Байрам, на праздник весны. Я подготовилась, выполнила домашнее задание. Вот это пахлава, вот она, с орехами с грецкими. Вот это шакер-бура, про которую вы говорите. Вот. Это дрожжевое тесто, тоненькое, внутри орехи с сахаром. Это бадам-бура. Это слоеное тесто, внутри миндаль с сахаром. А это шор-гогал, тоже слоеное тесто, внутри соленая начинка. Есть еще сладкий гогал, там внутри сладкая начинка. Вот, это очень вкусно. У нас это печется на праздник весны. Знаете, считается правильным, чтобы к празднику весны дома шли определенные приготовления. Ну, обязательно, знаете как, есть свои традиции у этого праздника. И в каждой семье эти традиции по-своему, знаете как, придерживаются этих традиций по-своему. Вот, у нас мама очень любила печь. Во-первых, папа наш обожал эти сладости. И мама, чтобы угодить папе, все время на праздник в большом количестве их пекла. Она это очень любила делать. Вы знаете, несмотря на то, что по национальности мама моя была русской, она придерживалась всех мусульманских праздников, а точнее у нас в доме отмечались все мусульманские праздники обязательно.
но и христианские тоже, такие как Пасха, например, это никогда мимо не пропускалось. Обязательно дома мама пекла куличи, вот. Но это она тоже любила очень печь. А вот что касается меня, никогда не пекла, честно вам скажу, но всегда была у мамы, знаете, как это, подмастерье, там, надо где-то что-то раскатать, надо смазать, вот я была рядом. Мне казалось всегда, что это так трудно, это так сложно, поэтому я никогда сама лично не бралась за это, вы знаете, а зря. Ведь когда мамы с нами, нам надо у них перенимать их опыт, потому что когда их уже рядом нет, ты понимаешь, что главного твоего наставника просто нет рядом. Дай Бог здоровья вашим родителям, если они живы, берегите их, пожалуйста, и обязательно перенимайте опыт у них, обязательно, потому что вот я сейчас чувствую, что мне многого не хватает, я многое не успела. А знаете, как было? Махала рукой. Ой, мам, потом объяснишь, мам, потом сделай, потом. Знаете как? На потом ничего не надо оставлять, честно. Вот я сейчас бы очень хотела печь ровно так, как пекла моя мама, но, увы. Значит, мне придется научиться печь по-своему. И если я наберусь сил, смелости, то я, возможно, по чуть-чуть постараюсь всего этого испечь. Всех этих сладостей. Я постараюсь, хотя я не знаю. Я могу струсить и не взяться за выпечку, честно. Ну вот, Света, я ответила вам на вопрос. У нас вообще во всех пекарнях, во всех магазинах вы эти сладости круглый год можете купить. Не надо ждать праздника весны. Но когда в доме пекутся вот эти вот сладости, знаете, считается, что хорошая аура распространяется по дому, когда запах расходится по всем комнатам, вот сохраняется запах выпечки, потом вот этого свежего теста, когда его замешивают. Стены должны пропитаться этими запахами, и тогда все нехорошее будет уходить из дома. Но у нас еще в праздник принято прыгать через костер. И у нас есть 4 вторника перед праздником. У каждого вторника есть свое название. Я потом вам как-то об этом расскажу. Сейчас просто не хочу в это сильно углубляться. Вот. И у меня, между прочим, есть одно видео. Я вам оставлю ссылочку вот здесь наверху на это видео. Оно у меня с другого канала, где мы именно отмечаем праздник Новруз. Да. Вот. Я буду, короче, пить кофе. Почему? Потому что дальше я хочу выйти и пройтись, прогуляться по воздуху. Погода, вы видели, да, какая погода? Ой, боже мой. Все. На всякий случай, если вдруг у меня это видео закончится на этом месте, то на всякий случай скажу. Пока-пока. Крепкого вам здоровья, всех благ, мир вашему дому. А мы вот так и живем.